Вот так вот мы выдвинулись с Нижнего Новгорода в сторону Чебоксар. Едем в ночь. Как на моторке. Да, брызги летят в разные стороны. Дождь такой идет проливной, и он, видимо, и в Чебоксарах тоже идет. Так что время сейчас у нас 9 часов вечера. Прибудем мы где-то часа через 3. Так что я вас приветствую на нашем автопробеге «Дружбы народов». Мы вот с Николаем двигаемся дальше в сторону Чебоксар. Блин, куда-то я стоп. План такой, что до города мы специально выехали в ночь, чтобы в городе быть уже к обеду. И заночуем, скорее всего, перед городом, где-то в лесной полосе. Ну, посмотрим. В общем, мы импровизируем. Пока где будем ночевать, не знаем, но где-то будем. Так что сегодня дорога у нас вечерне-ночная. Ну и дождливая. Это, конечно, тоже так. Оригинально. По-своему, да, необычно. Ну вот, как я люблю. По карте посмотрели, где тут озеро и полянка. Ну так, вроде не такое местечко. Правда, все размыло дорогу. Мы тут сейчас скользили так вниз хорошенько. Надо еще потом умудриться подняться. Но вот на берегу озера такое вот красивое местечко. И тут рядом находится этнографический комплекс Ясно. Мы к нему приехали. И завтра вот посмотрим, как здесь вокруг красиво. И сходим туда и посмотрим, как туда попасть и как там пройти, получить какую-то экскурсию. Ну, дождь, там все льет, мокрое, палатку сейчас ставить, все это, мочить вещи. Поэтому решили пока так, чтобы тут все не разбирать. В принципе, уютно, комфортно. Зашибок. Пока да. До завтра. Ну так, машину мы не заводили, нормально поспали. Че? Как тебе? Вот так вот сидя. Нормально? Затекаешь, конечно, крутишься вот на коленках. Я вот сижу. Вот так вот. Ну что, мы выспались? Сколько времени? Мы заснули где-то в 2 часа с лишним. Сейчас 9:30. Ну, 7 часов где-то поспали. Я думал, уже, наверное, 10, наверное, там. Ну, вот такое вот озерцо здесь красивое. Пытаемся сделать нормальную картину, натюрморт, но у нас тут все улетает. Ой-ой-ой. В общем, сейчас как-нибудь так перекусим быстренько и двигаем дальше. Итак, друзья, мы с вами в Чувашии. Это населенный пункт Кшауши. Такие названия уже интересные. И вот мы, не доезжая Чебоксар, свернули немножко вправо. Здесь находится этнографический комплекс Ясно. И хочу поблагодарить Екатерину Шатаеву. Екатерина, здравствуйте. Вот вы мне посоветовали, написали письмо, чтобы я обязательно его посетил. Я почитал, там вот этот комплекс должен очень хорошо передать именно чувашскую культуру. Немного мы не туда свернули, сейчас у местной жительницы спросили у бабушки, где надо дальше по дороге поехать. Зато вот можем посмотреть, как здесь все обустроено вот по-деревенски. Такие красивые домики деревенские, смотрите, какие вот, ну, как окна украшены. Все-таки мы в удачное время поехали. Становится теплее. И вот все так расцветает. Вот они, просторы. Найти, кстати, вот навигатор не показывает еще дорогу сюда. Поэтому вот мы после вот населенного пункта надо прямо по асфальту ехать. И вот табличку вы видели. А мы там... А карта, которая на сайте, там указана в Яндексе, она показывает вот в то место, где мы остановились, спрашивали. Сейчас на въезде была табличка, что свободного посещения нет, только по записи. Мы не записывались, поэтому сейчас будем договариваться. Уже атмосфера, мы только подошли, вот спрашиваем, где, как, с кем поболтать. Они между собой на чувашском языке разговаривают, так вот, тоже меня прям это сразу, вау, круто, что мы, по-моему, попали мы куда нужно. И здесь такая вот, ну, смотрю, домики, такой архитектура, смотрите, такая вот, я так понимаю, что это чисто традиционная такая вот чувашская. Будет очень здорово, сейчас мы сможем договориться, чтобы они смогли сами рассказать про себя, про свою культуру, показать вам. Так что будем надеяться, что у нас все получится. Мы познакомимся с директором и вот пообщаемся попозже. Сейчас идет какая-то работа с детьми. Нам сейчас сказали, как раз есть что поснимать.
пожалуйста, я закончу самую главную мысль. Помните, мы с вами ключики всегда получали к счастливой нашей жизни? А вот теперь еще один ключик такой. Чтобы быть счастливым, нужно, чтобы наши мысли были всегда чистые и светлые. Помните, я вам сказку рассказывала? Чтобы даже злых мыслей не водилось, да? А второй ключик мы с вами получили, когда у дуба стояли. Помните какой? Чтобы в нашей душе жили только любовь и благодарность. А третий ключик другой. Чтобы быть здоровыми, мы возьмем с вами кувшин или баночку дома, нальем ту самую водопроводную воду, которая совсем не живая. Но что мы сделаем? Мы возьмем длинную ложку, хорошо ее помешаем, чтобы скинуть любую информацию, а потом либо на нашу снежинку любовь и благодарность поставим, и когда вода станет живой, или, как я сделала, напишем лицом к воде эти два волшебных слова. Любовь и благодарность. Вкус у нее будет совсем другой. А потом можно будет попробовать обычную воду. И вы поймете, что действительно бабушки перед тем, как взять воду, молясь, они создавали живую воду. А у Чувашии какая вот своя религия? Ну, то есть, Своя религия? Да. А я вам буду у дуба ее рассказывать. Не как раз. тенгрианство, нет? У нас зороастризм больше. Зороастризм все-таки ближе к нам, и единый Бог, один он у нас Вот, Бог. это же тоже тенгрианство. Да, у нас один Бог, Тура, Тора у тюрков, Тора, а все остальные это его помощники. Но Создатель один. Поэтому вот когда нас называют язычниками, это неправильно. Язычники это многобожие, у нас нет многобожия, у нас он один. В деревянном доме дышится по-другому, да? Конечно. Да. Конечно, совсем аутентично оно не получится, это понятно. Но постараться приблизиться к аутентичности до христианской как бы эпохи мы стремимся. И поэтому у нас вот все другое. И, соответственно, как только возникает тема, где культура, и люди сюда едут, потому что больше некуда. Для нас бог солнца Хевель – это особый бог. Хотя он не является создателем Тура. Тура отдельно, он вообще единственный, он один. А Хевель, он помощник. И у вас ведь тоже, да, почитание солнца, и у вас там много всякого очень интересного. И солнечные солярные знаки у вас тоже на костюмах у женщин, они тоже есть. Я единственное только вот не знаю, серебро у вас или просто... Серебро, да. Серебро Оно даже у вас. больше ценится, чем золото. А такая же история. Но если, например, исследовать наши украшения всех групп чувашей, низовых, верховых, средненизовых, и внимательно посмотреть разнообразие наших украшений, то, например, вот я очень скромная. Вот я просто, вы знаете, что называется, из бедной семьи. Очень бедная семья. Почему? Потому что у меня вот это украшение шульгиме, оно чешуей, оно, безусловно, с ракушками каури. Это такие бриллиантики были, потому что они раньше жили только в одном месте, в Японском море. А мы на Кавказе. Представьте себе, сколько могли стоить вот эти вот ракушки, пока дотащишь до Кавказа. Я даже не представляю себе. Была, да? И даже представляю, ну сначала, я думаю, сначала шелковый путь нужно пройти, потом волжский путь, а потом какими-то караванами до Кавказа все-таки дотащить это все. Я понимаю, если бы одна была, вот как один бриллиантик сегодня там, да, в ушках. Но ведь их много. Это у меня скромно. А должно быть, это шульгиме должно закрывать полностью вот от еремной впадинки до солнечного сплетения. Это все должно быть чешуя серебряная. А поверх, вот смотрите, вот даже здесь понятно и видно, вот чтобы туда вот так пройти, тут двойной слой, видите, друг на дружку, потому что дважды как бы закрывается. Видите, какая чешуя плотная. Друг на дружку наполовину. А еще и толщина кожи. Вы посмотрите, можно же тонкую было сделать. Нет, она толстая, то есть туда вот пройти невозможно. Практическое значение. Это из монеток, Да, да? Да. Это монеты, И это да? монетки царских времен. Вот это называется украшение ама.
Ама в переводе «звериный инстинкт защиты детей». То есть это вот такая львица, такая ярая львица, которая, невзирая ни на какие обстоятельства, все равно будет защищать своих львят. Испытано на себе. Сказка, которая приклеена к каким-то священным сакральным местам, она имеет место быть всегда, вне зависимости от любых обстоятельств. Она работает. Как это происходит, я не могу понять. Но я вот, например, когда узнала сказку об этих местах, и потом уехала в Европу, вернувшись через месяц, я получила ровно ситуацию, какая была в этой сказке. Один в один, вы понимаете? И мне 4 года было дано, чтобы я осмыслила смысл вот этой сказки. И когда я ее поняла, произошли чудеса в моей жизни. Вот точно так же, как вот об Аркаиме, там, да, у нас есть сказки и легенды. О Светлояре в Нижегородской области, да, Китежград, есть сказки и легенды. Буян-остров, там, это Свияжский. То есть вот эти древние сказки и легенды – это руководство к действию современного человека, вне зависимости от эпохи времени, как нужно быть именно здесь, именно в этом месте, каким нужно быть. Это вообще удивительно. Из соседней деревни привезли нам всякие разные старые вещи. И старые вещи нам казались не особо примечательными. Вот, например, вот эта табуретка. Когда привезли, сказали, что бабушка сидела, вышивала на этой табуретке. Мы ее поставили в уголочек, чтобы она не мешалась. И никогда бы не узнали секрет этой табуретки, потому что когда приехал к нам какой-то вот медик-академик Российской академии наук, он увидел табуретку, узнал, что бабушка сидела на нем, вышивала. Он мне сказал, что табуретка-то у вас особая. Это ортопедический стол. Причем действительно, когда садишься, из-за того, что наклонная поверхность, спина сама откидывает тело назад. То есть вот так сидеть невозможно. Только вот так. И потому что здесь наклонная поверхность, ноги не соприкасаются, течение лимфы и крови не застаивается. Он сказал, каждому ребенку нужен такой стол. Это хорошо, что мы не стали искать спонсоров, массового производства заводить, потому что через какое-то время из Барнаула приехала одна барышня, Кристина, как сейчас вспомню, и она увидела, когда вот этот стульчик, сказала, что у ее бабушки был такой же, но он был поменьше. И вот до меня тогда дошло, что, оказывается, под каждый рост, под каждого человека какой-то свой размерный ряд должен быть. Формула есть, а мы же ее не знаем, эту формулу. А потом, чуть позже, приехала к нам еще одна делегация, тоже из Российской академии наук, медики. И один из них, там Дмитрий Иванович был, фамилию я его забыла, к сожалению. Он мне говорит, у вас не ортопедический стол, у вас правило. Я ему задала вопрос, что такое правило. Я же не знаю, что такое правило. И он мне говорит, ложитесь. Меня положили спиной на этот стульчик. И на самом деле, ведь можно же было сделать ведь просто по прямой, а ведь тут же вот такая выемка есть. Меня положили, мой позвоночник оказался вот так, здесь голова, здесь попа. И он мне говорит, расслабьтесь. Ну, я расслабилась. И мой позвоночник стал хрустеть, а когда я встала, у меня было ощущение, что я прям вот с массажного стола только что встала. Вот такой удивительный. А можно попробовать? Да, пожалуйста, Кристина. Именно лечо я хочу тоже. Ты Ну, я лечишь, висеть да? тоже, да, Да, вот мне надо висеть. понять, как. Но дело в том, что, видишь, этот стул под мой рост. Ты выше меня. Не повыше стул нужно. Да, тебе стул нужен повыше. Да. Испытано на себе. Мы с вами въехали в город Чебоксары. По-чувашски название города будет Шупашкар. Сейчас едем на набережную. Так, перед нами открывается вид на Волгу. Мы выехали на набережную. Сейчас прокатимся до Троицкого монастыря. Он находится прямо вот на берегу, на таком полуострове. Здесь река, конечно, очень широкая. Сверху было видно, вот на камеру, наверное, не передать такие там вот прям масштабы. Эх, здесь бы погулять сейчас, конечно, но сами видите, погода нелетная, фонтан. На случай такой погоды как раз у меня есть дождевик. Я его провозил, когда ездил на юга, ни разу не достал. Но сейчас чувствую, надо.
По населению город примерно похож на Якутск. Около полумиллиона человек проживает. Официально там 400, по-моему, 60 с чем-то тысяч человек. В принципе, город такой не маленький, я бы сказал. И мы с вами сейчас находимся вот прямо на берегу Волги. В Нижнем Новгороде я до самой Волги, если честно, до берега не добрался. А здесь у нас есть такая возможность. Не удержались мы не пообедать, не покушать с видом на Волгу. Здесь вот кафешка летняя. Ух ты, какая, бля, хорошая, да. Заглотила. Спасибо вам большое за гостеприимство. Было приятно к вам зайти перекусить. Приятно познакомиться. Меня зовут Сергей. Меня Оксана. Мы находимся в городе Чебоксар на прекрасной реке Волга и хотим поздравить народ Якутии Со столетием. и с праздником Эсэх. Поздравляем вас и желаем вам всего самого наилучшего. Приезжайте к нам в солнечную Чувашию. Пока! Посмотрите, в каком уникальном месте сегодня у нас будет ночлег. Домик этот называется земляничный, потому что здесь прямо возле него растет земляника. И вот там так атмосферно внутри. Наша спальня. Спальные места. Ну а завершится сегодня этот замечательный вечер банькой. В этой бане, как нам рассказывали, парился сам Джон Уоррен, когда снимали «Поедем, поедим». Он именно здесь, в этом комплексе, снимал часть своих передач. И вот сейчас и мы. Владимир, да? Знакомьтесь, да. Привет народу Якутии из солнечной Чувашии! С праздником вас, дорогие друзья! С наступающими! Спасибо. Вам спасибо. Ух ты, какая тут это. Ну как? Горячая вода. Отсюда вот артезианская, говорят, скважина, вода идет прямо из... Да? Да. Круто. О, какой жар здесь хороший. Ага. Прямо Вот туда- обалдеть. Стены какие горячие. Ага, там эти какие, покрывала есть. И тут свой отдельный выход, чтобы можно было нагишом. Такая тут еще соломенная сидушка. Фу, ух ты, какая мягкая. За вкусный ужин. Спасибо. Время 1:00 ночи. Все уже спят, а мне вот приходится уже сидеть. Это я пока только файлы перекидываю. А потом, в общем, монтаж надо хоть чуть-чуть поделать. Так что не просто все это. Испытано на себе. Друзья, я вас приветствую на нашем автопробеге «Дружбы народов». 29 мая мы добрались, вернее 28 вчера, до Чувашии. В рамках этого проекта я планирую по возможности погружать вас в культуру, традиции, быт других народностей нашей России. И вот мы находимся в таком уникальном сейчас месте, которое, мне кажется, максимально передаст именно ту уникальность чувашей, народа, который проживает здесь. Мы находимся в этнокомплексе Ясно. Ой, доброе утро, доброе утро. Уже вот я как раз, да. Друзья мои, я вас приветствую на земле священной наших прародителей. Называется место Кереметь-Выронье. Место не только сакральное, священное, мы сегодня пойдем туда гулять, но еще и историческое для нашего народа, потому что когда-то в конце 13-го, начале 14 века
из сожженной Волжской Булгарии остатки, оставшиеся в живых племена суворо-болгарского народа, стали подниматься вверх по Волге. И как рассказывают наши древние сказки и легенды, чтобы сохранить народ, свою веру, свою культуру и свой язык, ушел и сжег имя вождя нашего оставшегося народа в живых и основал наверх по Волге, и основал материнский куст деревень, центральную деревню назвали в честь него. Неподалеку здесь село Ишаки, по-чувашски Ижек. И даже удивительно в исторических мемуарах в 17-18 веках, когда на знаменитой ярмарке Ишакской встречались и купцы с разных регионов нашей Древней Руси, знакомились друг с другом, спрашивали, чей будешь? Никто никогда не называл название своей деревни, всегда говорили так: Ижековские мы. Вот настолько было велико почитание наших прародителей. А рядышком деревни, которые вы проехали, они все названы именами его сыновей. Котяки, Кадек, Собакасы, Саба. А дальше мы относимся к деревне Таганаш, раньше называлась деревня, тоже имя сына Ижека. Благодаря этой традиции наших прародителей, нашим историкам удалось узнать, кто же мы такие чуваши. А до момента этого, будучи еще ребенком в школе, потом в университете на 3-м курсе, мы абсолютно уверены были, это был прошлый век, что наш народ молодой. Впервые о чувашах упоминается в 15 веке. Откуда упали, непонятно, но то, что молодой, было по истории нам известно. Но ведь удивительно оказалось, что нашему народу и совсем не 5 веков, а 5000 лет. Об этом сегодня будем говорить. А сейчас начнем наше путешествие с нашей музыки, потому что для нашего народа музыка – это фундамент, это сакральность, это мистерия, это то, что является для нас основой для того, чтобы мы дальше уже выстраивали все наше мировоззрение. Я вас провожу сейчас в музыкальный мастер-класс, и мы услышим с вами звучание древнейших музыкальных национальных инструментов. Проходите, присаживайтесь, пожалуйста, на лавочке. Угу. А кто же играл в старину много сотен лет назад на этих инструментах? Шаманы. А кто такие шаманы? Они лечили людей даже звуками. А что такое звук? Это ведь вибрация воздуха. И вот вибрация воздуха определенной частоты, оказывается, имеет свойство возвращать больные клетки человека, больные части человека в исходное здоровое состояние. Воздействием на человека обладает следующий музыкальный инструмент. Он маленький, небольшой, который называется... Варган, хамус. Варган, варган. А почему называется варган? Чувашское название варган губас. То есть смысл слов варган губас — это музыкальный инструмент, который варгает. А такие инструменты, вот всем знакомые, которые называются дудочки, флейты, да? Кто в деревнях в старину, вот сотни тысяч лет назад изготавливал их почаще всего? Кто? Пастухи, конечно. Потому что у пастухов-то было и время, и они знали, главное, природу хорошо. И изготавливали эти флейты, дудочки из природных материалов. Необычные звуки. Ну, обычно у нас воспринимается как кавказские какие-то звуки. Ну, на самом деле, это очень у многих народов был распространенный инструмент. Гусиное перо. Гусиным пером раньше писали, да, и играли на нем. Ну, попробуй сыграть, а вдруг что-нибудь получится. В древности проводили обряды свои древние, да, музыкальные инструменты использовались в том числе и в военном деле. Так вот,
очень древний музыкальный инструмент, который называется, посмотрите, этот инструмент, я его сделал из липы. Такой же инструмент можно сделать даже из чего? Из борщевика. Из любой трубки практически. И вот придумали инструмент, который дождь приносит. Вот он перед вами. Да вот, 3 дня не играл, солнце появилось. Так вот, я долго играть не буду. Чуть-чуть покажу. Так вот, брали его, поднимались к облакам по склону повыше, и начинался дождь. В сторону нашего дуба, где исполняются желания. Вы это можете верить, в это можете не верить, это ваше право. Но тысячи гостей давно убедились в том, что место работы, и даже самые крутые бизнесмены почему-то, хотя у себя в регионах огромное количество священных дубрав, тем не менее перед крупными сделками зачем-то едут именно сюда. Вот мы на это место сегодня с вами движемся. Но не просто, а через историю, через нобелевских лауреатов, через знания наших современных ученых мы поймем мудрость наших прародителей и найдем законы Вселенной, которые они нам дали здесь и сейчас, чтобы мы были с вами счастливыми, здоровыми, успешными в нашей современной, суетливой, но тем не менее жизни. Пойдемте. Мы с вами подошли к воротам, откуда начинается место силы нашего дуба. Дуба Кереметь. Наша бабушка, когда отправляла нас на Кереметь-Выруни, на священное место, где рос всегда дуб, и там было огромное количество желудей, и мы собирали эти желуди, а бабушка говорила так: Кереметь-Вырунинджи, узал шухушсем дантыт. Доченька, на священном месте даже злых мыслей не держи. Тогда мне было непонятно, что значит злых мыслей не держи. Я просто слушалась бабулю, но самое удивительное, что я обратила на эту фразу внимание, уже будучи взрослой женщиной, когда вспомнила, что нас бабушка растила на самом деле одной единственной фразой. От нее за 88 лет ее жизни мы ни разу не слышали «нет» и «нельзя». Никогда. Она ни разу их не произнесла. Нет, нельзя, нам все можно было всегда. Но она говорила другую фразу. Ачам, узалшухсем дандыт. Доченька, даже злых мыслей не держи. Мы тогда, конечно, не понимали значимость этих слов. До тех пор, пока не стали изучать наших нобелевских лауреатов, которые изучают свойства нашего мозга и всю работу, которая происходит в нашей голове. Так вот, Нажиб Валитов, башкирский ученый в прошлом веке, доказал, что все, о чем мы с вами думаем, все это материально. И наши мысли, которые имеют конкретные физические характеристики, волны, вибрации, излучения, бог знает что, я не физик, я за ними только повторяю, транслируется по эфиру, по воздуху. По сути, воздух — это целый компьютер информации, которая рождается в голове. Все, что мы посеяли, мы к себе точно самое созвучное начинаем обратно притягивать. Жаль, что наш ученый, башкирский физик, химик, математик в одном лице не дожил до вручения Нобелевской награды. 2 недели не хватило его жизни. Зато все исследования забрали американцы и англичане. И если вы сегодня залезете в интернет и посмотрите «мысль материальна», вы там не найдете русских фамилий, тем более Нажипа Валитова. Это нужно глубоко поискать, чтобы найти его исследование. 1967 год. И вот здесь на воротах нашего места Кереметь-Выруни стоят 2 героя. Мы сейчас с вами проведем аналогию, прямо параллель с русской культурой. Я буду рассказывать про чувашского, а вы вспоминаете сразу своего бога, славянского. Пихамбар, бог истинных знаний. Он знает все, что было, что будет, что есть где-то в других мирах или в других странах и в других точках. Он передает знания через жрецов. Юмыч-карчики, юмыч-старики по-чувашски. Вождям, чтобы вожди принимали грамотные решения. Является покровителем живности домашней и лесной. У нас Пихамбар, у вас Велес, бог истинных знаний. Велес, суть одна и та же. Еще одна героиня. Любимая супруга, единственная супруга Верховного Создателя. У нас Верховный Создатель Тура. И его любимая супруга, богиня судьбы. У нас она Пюлихще, а у вас она Макаш. Богиня судьбы, Макаш. Суть одна и та же. И отсюда мы идем точно так же, как и наши прародители, говоря вот такие волшебные слова. Здравствуй, хозяин места. Мы пришли с любовью, с благодарностью, с чистыми мыслями и с добрыми намерениями.
Смотрите, что получается. Наши предки не были нобелевскими лауреатами, естественно. У них не было никаких исследований, но они прекрасно знали, что я сею в пространство, заряжается это пространство теми же самыми вибрациями, и нам возвращается. Здравствуй, значит, здоровьем наполнили все. С чистыми мыслями, значит, чистые помыслы, высокие вибрации вокруг нас и так далее. Этой шпаргалкой, друзья, я пользуюсь до сегодняшнего дня. Нужно было нам всего-то навсего внимательно читать наши древние сказки и легенды, как, впрочем, и любой народ может их глубоко изучить и найти не только историю нашего народа, но еще и мировоззрение, философию, а самое ценное – законы Вселенной, которые знали наши предки и умели применять в любые эпохи, в любые времена. Одна из сказок нам рассказывает: жили мы когда-то у Золотых гор. Золотая гора по-чувашски звучит как Илтон-Ту, Илтон-Алтон, Алтайские горы. Действительно, историки подтверждают, 2000 лет до нашей эры мы жили у Золотых гор, на Алтайских горах. Дальше сказка нам рассказывает. И был у нас такой вождь Мете. Действительно, очень много сказок об этом вожде, о Мете. Он жестокий правитель, но он сумел объединить Щитмельтищичи 77. Сакральное число для нашего народа до сегодняшнего дня. 77. 77 разных народов, разных племен, разных культур, разных языков, рассказывает сказка. А историки действительно подтверждают, что 2000 лет до нашей эры был создан союз, перед которым, как сказка рассказывает, император Поднебесный заискивал, потому что понимал, что лучше дружить с сильным государством, а не враждовать. Так тот союз и назван историками союз Хунну. И был наш Мете, который китайцы называют, император Поднебесный, это Китай, Моде, Моду. Бюст его до сегодняшнего дня можно лицезреть в их стране. Вот такая удивительная история. А дальше сказки продолжают. Устав воевать за землю, мы решили вернуться на свою прародину. Так получается, что Алтай не самая прародина, где-то еще. Вопрос где? Опять же смотрим на сказки. Атилла и Кримкельде называется легенда. Атилла, в переводе с чувашского «отец народов», вместе с союзом гуннов, гунны, завоевывают Боспорское царство, 4 век нашей эры. Боспорское царство на тот момент было Черноморское побережье. И жили тогда вы, древние скифы. И сказки нам рассказывают, скифы любили жениться на сарматах, красивые женщины, и савроматах, женщинах роду племени Сувар. Мы сувары. Нас по-разному называли сувары, сабиры, субары, сувазы, неважно. Но мы сувары, сувара-болгары. Вот кто мы. Почему и трудно было понять, да, какой же чувашский язык, кто такие чуваши. Так вот, сувара-болгары мы. И сказка объясняет, почему любили скифы жениться на сарматах и савроматах. Крепкие, здоровые, терпеливые, трудолюбивые и могут родить, внимание, 16 здоровых детей. Вы посмотрите, мы до сегодняшнего дня на груди пишем вышивкой своей программу семьи, которую закладывает девочка еще до замужества. 16 здоровых детей. 16 здоровых детей, что в славянской культуре, что в нашей суваро-болгарской, полный круг детей. И такие родители самые почитаемые. Кстати говоря, в прошлом веке, когда я еще была студенткой нашего вуза, я случайно наткнулась на исследование доктора медицинских наук, профессора, фамилию забыла, пусть она меня простит, занималась изучением хромосомного ряда. Там какие-то формулы, я в этом вообще ничего не понимаю, но в предисловии написано русским языком. Современная русская женщина и чувашка – кровные сестры по хромосомному ряду. И, конечно, возникает вопрос, где тогда папа и мама общие? Да вот они, 4 век, когда скифы любили жениться на сарматах и савроматах. Культура общая, все очень близкое, потрясающе. Есть некоторые фрагменты, отличающие наш народ от славян, но, тем не менее, абсолютно все, и базис, и фундамент, и даже законы Вселенной, которые передавали через сказки, у нас с вами общие. И это дуб. А какое дерево, как вы думаете, было мамой? Подскажу. Липа. Верно. Щега, а не мама. Сейчас в России национальная беда.
Дубы за 100 лет уже не переживают, они начинают гнить изнутри. Почему-то никто не может найти причину. Так вот у лесничих написано, чтобы дуб был здоровым и жил долго, нужно, чтобы в его подлеске, подлесок это уровень ярусом ниже деревья, и перечисляют всех членов семьи. Липа, орешник, береза. Рядом с нашим дубом в аккурат все эти деревья, все члены семьи и растут. В 2007 году, сейчас мы расскажем про это, в 2007 году я пригласила сюда ученых из Института изучения дубрав. У нас был такой институт в свое время, показала наш дуб. Дуб Кереметь, ему 430 лет, высота 30 метров, огромный, но трехголовый, как Змей Горыныч, да? Восточная голова правая, она живая, средняя голова разбита молнией, а вот левая голова хоть и жива, но очень много скелетных веток засушенных. Когда ученые увидели этот дуб, они мне сказали, это был 2007 год, максимум проживет 5 лет. И на мой вопрос, а почему? Они ответили так. Центральная голова разбита, вода туда попадает с дождем, при минусовой температуре начинает замораживаться, расширяться, и она начинает его разрывать изнутри. Но это полбеды, сказали ученые, потому что, проходите, потому что на восточной голове у вас огромное дупло. Я прошу вас обвести своими глазами сейчас вот эту толстую кору вокруг щели. Вот толстая кора, это его родная кора. Видите, вот огромная была дыра. Это было все дупло. Мы поняли, что действительно наверняка ученые правы. И стали искать информацию, как помочь нашему дубу. Нельзя было, чтобы он ушел. В Самарской области мы нашли бабушку-чувашку, которая рассказала, как наши предки помогали таким деревьям. Я вам сейчас расскажу то, что она мне сказала, а вы эту информацию перенесите на больного человека и увидите, как это работает. Первое, она сказала так: уберите все, что мешает. Мы всю труху, естественно, как могли, выгребали. Ее было огромное количество, мы до конца даже не смогли ее выгрести. Возьмите землю вместе с растениями, которые в ней растут, и утрамбуйте эту дыру. Мы так и сделали максимально, даже фотографии у нас сохранились. Но третья, она сказала вот что. Она повторила слова моей бабушки, после чего я и начала вспоминать всю нашу жизнь в деревне и осмысливать каждое слово, каждое движение, каждое дело, которое делала моя бабуля. Она сказала вот что: никогда ни о чем не проси, а только благодари даже за то, чего в его жизни пока нет. Поэтому мы его любили, благодарили за то, что он живой, за то, что он листву раскрывает, за то, что листовертка первую уже сожрала листву. Он же единственный здесь, куда листовертке идти кушать. Но, естественно, она лезет на наш дуб, правильно? Так, а он в середине июня все равно раскроет, пусть маленькую, но вторую листву он раскрывает, понимаете? Мы его любили, благодарили за то, что он всех нас переживет. В 2012 году я пригласила ученых, тех же самых, кстати, которых я привозила, и показала вот это. Вот. Ну и как вы думаете, что они сказали? Чудеса. Они сказали, такого быть не может. Вот эту потрясающую информацию, закон Вселенной, любовь и благодарность наши предки заложили везде. И в молитвах, и в танцах, и в сказках, и в легендах, и в пословицах, во всем. Вот в таком доме, друзья мои, жили 3 поколениями. 3 поколения: бабушки, дедушки, родители и дети. В доме почти ничего и нету, да? Стол да лавки, что там, кровать. Печка, кстати, бог Шумер, 3-е тысячелетие до нашей эры, Камак. А наш Камак в Камаге живет, в печке. И вообще, если бы мы с вами почитали богов шумерских, по клинописи, которые найдены при раскопках, как будто бы мы фольклор чувашский почитали. У них все боги называются нашими именами. Почему? А потому что в соседях было государство Субар, Ту, гора, Субар, Сувар. Они наши соседи были. Вот мы все культуру и обменяли друг с дружкой. Это 3-4 тысячелетие до нашей эры. Вот оттуда мы, кстати, 5000 лет. Где? Вон там они. Между Тигром и Ефратом плодородной полыней, где мы были. Так вот, ночь пришла.
Бабушку с дедушкой спать куда положим? На печку, за печку, камахыщ, верно, там тепло. Родителей? На кровать. Моя бабушка маленькая, я была, говорила, на свою супружескую кровать присесть никому не позволяй. И я спрашивала, а почему обой нельзя, а? Она мне говорила, а как же? От чистоты вашего места зависит будущее ваших детей. Не только от чистоты тела, духа, души, а именно места, в том числе, зависит будущее детей. Конечно, я тогда не понимала, что это чистота. И так все чисто, куда еще чище-то? У нас вообще все белоснежное было абсолютно. Это удивительно. Кстати, ее коврики до сегодняшнего дня у меня здесь, в моем домике. Это она. Разобрались и со старшим поколением, всех спать уложили, а детей куда спать положили? На лавке. Лавки были широкие, и поперек лавки детей укладывали. Отсюда и пословица до сих пор поперек. Да, 7, верно. Воспитывай ребенка, да, пока поперек лавки лежит. Внимание. Самый старшенький зачем-то всегда спал рядом с дверью. Скажите, зачем ребенка старшего укладывали сюда? Охранял он от злых духов. Его задача старшенького в доме, а ведь в доме всю работу делали дети. Помните, я вам говорила, до 7 лет, к 7 годам мальчика и девочка поменять, да? Полностью могли заменить родителей своих в семье. Так вот, в доме работу делали дети, и задача старшего, чтобы дети делали свою работу хорошо и качественно, и при этом никто даже тон не повышал. Классный урок. Старшенький уйдет, парень женится, девушка замуж выйдет, на его место ляжет следующий. Теперь этот будет проходить все тот же самый урок. Его задача научиться выстраивать отношения так, чтобы все жили дружно, ладно, помогая друг другу, и никто тон не повышает. Ну и финальная часть. Покушаем вкусной чувашской кухни. Гости уже кушают. Салам серебряните, хакла талана марзем. Здравствуйте, наши дорогие родные и близкие. Так всегда испокон веков наш народ чувашский издревле всегда здоровался со всеми, кто его окружает, неважно, к какому народу он принадлежит. Хотим поздравить от нашего чувашского народа, ваш древнейший народ якутов, с величайшим праздником, в котором самый главный герой — это солнце. Для нашего народа солнце тоже очень важный элемент нашей жизни, и очень много сказок о солнце. И, конечно же, праздник, который связан с тем, что его помыть и отправить на небушко, чтобы оно светило и дальше всем людям, и давало счастье и радость. И для вас, и для нас это единое все. Тем более, что когда-то мы жили рядом, когда-то были вместе, и, возможно, те 77 для нашего народа сакральное число щит-мельтищичи народов объединяли и наши древние племена. Поэтому так много общего и в культуре, и в философии, и в мировоззрении. По сути, корень у нас один. Поэтому я хочу сказать чувашскими словами: «Щири пулар, юманбек, будьте крепкими, как дуб, телели пулар, будьте счастливы, хевельбек, как солнышко». Здоровья вам, радости. Искренне будем рады, если вы приедете к нам в гости, чтобы мы с вами вместе нашли тот самый общий корень и нашли общую культуру от наших предков. Вот мы и покидаем это замечательное место, вдохновленные, заряженные на дальнейшую дорогу. Кстати, я заметил, что у нас каждое место заряжает, да, на дальний путь как-то вот все больше и больше. Что вот мы из Москвы с Леной встречались, да, вот из дома. Так и должно быть. Так и будет. Поэтому еще раз благодарю всех, кто встретил нас в этом замечательном месте. И всех, кто зарядил так нас. Спасибо еще раз за гостеприимство. Я понимаю, что о комплексе я расскажу отдельно. Отдельное видео сделаю, более подробное. Сюда мы ехали как в небытие, то есть мы не знали, к кому мы едем, что здесь примерно. Отсюда мы уже как родные выезжаем, то есть люди стали настолько близкими уже, вот как-то немного даже грустновато, что нам так рано приходит. Но я посмотрел еще раз, в очередной раз хочу сказать, на карту, и оказалось, что мы только в начале пути, что все впереди еще. И так классно от того, что вот я вот Игорю говорю, только мы выехали буквально вот только в самом начале пути, но ощущение такое, что мы уже месяц едем. Столько впечатлений. Да, вот поэтому. И вот прям от этой мысли голова кружится, да? Вот еще и все-таки просится все равно вперед
побыстрее увидеть, что же там впереди, как бы. Ну да, мы сколько же время? Уже 5 часов, а мы только выехали. Едем в республику Мари-Эл. Дальше у нас следующий путь. Поэтому на этом мы закончим. Прощаемся с республикой Чувашия. Это замечательное место. Я не ожидал, настолько близко от Питера. По сути, тут день езды. И настолько здесь все вот уникальная культура, природа красивейшая вокруг. Сейчас еще вот хотим прогуляться, там какие-то сети озер. Может быть, еще не прощаемся. Посмотрим. Вот. Ну, а вообще, давайте. Всем счастливо. До следующих встреч. Приезжайте в Чувашию. Приезжайте обязательно в этнокомплекс Ясно. Его легко найти. Я искренне очень рекомендую. Здесь вот, ну, очень здорово.